Пацаны, это мой ПК. Вот, видите, мой ПК. Он гудит шарманка. Да, я люблю редис. Вот видите, о, не включенный. Видите, мелькает. Прикол. Ноут. Не мой. А брата-та-та-та. С этим. Вот. А вот мой ноут. Вот видите, вот мой ноут. Тянет практически все, подождите. Вот тянет абсолютно все. Ну, кроме таймлодера, GTA Vice City, еще вы ничего не видели. И не надо. Спорт. Настоящий спорт. Аника. Кстати, тут я как раз таки снимал это видео. Самолеты в Украине, самолеты в России. Летающая тарелка. Мяу. Я ее как раз таки снимал. Пацаны, если вы думаете, что это не электросамокат, то вы сильно ошибаетесь. Русский военный корабль, иди нахуй. Вот. Для вас это... О, видите, вон заряд полный. Вот троечка, это у меня только 3 скоростей. Вот километров в час 0. Тайм времени 0, не знаю что, 0,0. Все. Ну, можно считать, что вот это вот какой-то смайлик. Вот. Видите? А так все норм. Вот видите, тут все показатели сейчас. Ну ладно, пока что всем пока. О, не дальше, это только. Угу. Ладно, ходить. Ведь обогреватель. Мяу. Рыбка печется, и моя недоеденная картошка. Вот то самое видео, там где горел было золото, реально. И короче. Ничего. Это мой брат лежит. И понять то, что я скинул. Все, вот. Румутура больше нету. Кстати, тут я учу свои уроки. Ладно. Получается, всем пока, до новых встреч. Пока.